На этой неделе наши мальчишки из «Северного ветра» провели свой очередной матч, на этот раз с усинским «Фениксом». Матч проходил в зачет первенства Республики Коми. Пока усинцы значительно сильнее, даже с учетом того, что играли двумя пятерками. Уже в первом периоде наши северные соседи забили в ворота печорских хоккеистов 4 шайбы, во втором еще 4. Третья 20-минутка также прошла при явном преимуществе «Феникса», забившего 2 гола. Но ветровцы смогли собраться и ответили тоже 2. У нас шайбы забросили Сергей Мисюрев и буквально на последней минуте матча Данил Хозяинов. Итог поединка 2-10 в пользу усинского «Феникса». Вторая игра «Северного ветра» с ним пройдет в понедельник, 13 апреля в 9 утра.